Дядя Сёма, Отстань. это та самая запчасть, которая вам нужна? Это та самая запчасть, которая мне нужна. Покажи мне, куда она пойдет. Покажи мне. От BMW пойдет на Kia Rio. Отлично. Просто как влитое. Покажи, Да. как оно устанавливается. Надо еще подрезать чуть-чуть. Подрезать чуть-чуть? Да. Отлично. В принципе, да. Запчасти подходят.